Здорово, дякую. А я не беден. Эровинумут и аудиторов путев. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня мы будем учить слова на венском языке. Тема называется «Стойбище». Халкамча. Халкамча. Опорные жерди. И рука. И рука. Верхние жерди. Чора. Чора. Боковые нижние жерди. Екатын. Екатын. Жердь для подвешивания котла. Тирука. Тирука. Жерди поверх покрышек. Бои. Бои. Покрытие нижнее. Эптин. Эптин. Покрышка средней части. Ачурон. Ачурон. Покрышка верхней части яранги. Уркатын. Уркатын. Катная часть яранги. Халкамча. Мун. Нян. Дерам. Халкамча. Мун. Нян. Дерам. Опорные жерди потолще и прямые. И рука нымкуста. И рука нымкуста. Верхние жерди потолще. Екатын дерам биваттын. Екатын дерам биваттын. Жердь для подвешивания тоже потолще. Херан. Херан. Общее название жердей. Херану нылкы молдачотта. Херану нылкы молдачотта. Жерди изготавливают ранней весной. Олгыдан омыватты. Олгыдан омыватты. Потом оставляют сушиться. Тадух нылни эрунасотты. Тадух нылни эрунасотты. Привозят поздней весной. Молимкин. Молимкин. Водоем. Молимкин. Молимкин. Дровяник. Мо. Мо. Вода. Мо. Мо. Дрова. Эревинумут аудиторам куттук. Тек. Исилдарик лавристала. Дагрит. Сегодня мы выучили эвенские слова на тему «Стойбище». До свидания.